Всем привет, меня зовут Павел Зорин, я веду видеоблог для музыкантов, звукорежиссеров, продюсеров и так далее. Делюсь опытом, поднимаю какие-то темы. Сегодня я буду опять развенчивать некоторые мифы, но которые не при воспроизведении звука у нас как бы ловушки, в которые мы попадаем, касаемые звучания аудиосистем, а про то, что попадает к нам как бы вовнутрь, с чем мы работаем обычно при микшировании и так далее. Начнем с самого основного мифа. Это красивого интерфейса, да, и визуального фидбэка. Очень часто интерфейс вводит нас в заблуждение. Вот. И мы что-то крутим, на самом деле ничего не происходит, ну, может быть, там громкость прибавляется, еще что-то, какие-то мелочи такие происходят, которые в обычном состоянии, не сравнивая одно с другим, мы зачастую как бы понять не можем разницу. Вот. Мы чаще всего попадаем в такие штуки при эквализации, например. То есть вы должны понимать, что, допустим, если мы прибираем середину, прибираем, допустим, ее основательно, это не значит, что мы прибираем середину, это значит, что мы по факту прибавляем басы и прибавляем высокие. Вот. То есть, и если выровнять при этом громкость, то есть не убавлять громкость частот там на середине, да, выравнивать, ну, константную громкость сигнала держать, то, в принципе, это становится понятным и очевидным. Особенно это заметно в эквалайзерах, в которых применяется это выравнивание громкости, например, TDR Slick EQ мастеринговый, да? Вот. И именно поэтому разлет в частотах при эквализации, там довольно сильный разлет в громкостях каких-то полос, ну там 6 дБ, 12 дБ, особенно на плотном сигнале, он не так очевиден, не так заметен по факту. Нам кажется, вау, там 6 дБ, а по факту это при выравнивании громкости не 6 дБ, а это значит, что остальные частоты у нас прибавились там на 3 дБ, а это на 3 дБ уменьшилось. Ну, то есть не настолько это все очевидно. Вот. Нам кажется, что мы что-то прибавляем, а на самом деле мы не сильно-то и прибавляем или убавляем. Это первый момент. Ну и зачастую нам кажется, что стало лучше, а по факту стало, естественно, громче. Поэтому рекомендую вам пользоваться всякими тулзами для выравнивания громкости и постоянно следить за громкостью сигнала, за уровнем сигнала. Вам это раскроет глаза. Это касается и компрессии. Вот. Конечно, есть такие моменты с сведением, когда люди практически не пользуются фейдерами громкости, они пользуются только контролами у компрессоров, ну, там же тоже есть громкость, вот, или контролами на эквалайзерах, то есть они, прибавляя какую-то частоту, естественно, при этом прибавляют громкость сигнала, и, то есть, одновременно регулируют два параметра, вот. Брать это в оборот или не брать, это как бы вам уже решать, насколько это вот обосновано. Но часто отзывы о приборах, ну, и о каких-то там плагинах, они вот попадаются на такую ловушку. Это первый момент. Второй момент, опять я касаюсь вопросов качества. Хочу вам сказать, что, если мы говорим про качество оцифровки или качество цифроаналогового преобразования, за 15 лет за последние 15 лет они настолько сильно устаканились, что в принципе, не буду голословным, если сравнивать, допустим, профессиональную аудиокарту, какой-нибудь аудиоинтерфейс стандарта там, образца 2003 года и какой-то из сегодняшних
в слепом тесте вы не поймете разницы. И этих слепых тестов полно. Вот. Почему мы не понимаем разницы и в чем тут вообще нюансы, зачем нам это нужно, зачем нам, кроме того, что там, чтобы там драйвера подходили, да, зачем нам обновлять наши интерфейсы. И вот я на самом деле, обновив интерфейс 2006-2007 года, все проклял, потому что у меня две подряд аудиокарты сгорели, современные, крутые, да, в том числе SSL, например, да, и Артурия, да. Ну, ладно, чё, как будто они раньше не горели, ничего в этом страшного нет. Вот, я про другое, я про то, что вот эти вот все параметры объективные, да, отношение сигнал-шум, коэффициент там нелинейных искажений, еще какие-то такие штуки, гейн у предусилителя, прозрачность усилителя, предусилителя, мощность усилителей динамиков и т.д. и т.п. Они настолько уже не важны сейчас, они настолько производители профессиональных аудиокарт, во-первых, настолько уже поняли, что обманывать тут особо некого, вот, все это меряется, и они так сильно начинают конкурировать между собой за последние там, ну, лет 10, наверное, что они уже не знают, что придумать. Вот. Кто-то там придумает какие-то кнопочки, которые повышают читаемость, типа на Focusrite, там, да, кто-то компрессоры аналоговые вставляет, типа Universal Audio. По факту это все фигня. Все они, ну, это как бы это сорта условно говна. То есть они отличаются все цветом, они, ну, даже если брать ЦАП и АЦП, они, ну, настолько уже не сильно между собой отличаются, что, еще раз повторяю, в слепом прослушивании вы эти моменты не заметите. В чем же прикол? Прикол в том, что пришли они все к какой-то такой универсальности, стерильности, вот, а мы же ищем какой-то мегазвук. Вот я вам рекомендую как бы не превращаться в аудиофилов и пользоваться тем, что вам дает наша, наши технологии развившиеся, мировые. То есть, если у вас нейтральные предусилители, господи, ну, уговнить их вы всегда сможете и чем угодно. Вон, берите любую гитарную педаль и уговняете. Вот. Надо пользоваться с умом вот этой вот всей нейтральностью и с сухостью вот этой вот правильностью, да. Вот. Конечно, есть нюансы, ну, касаемые там гейна предусилителей, но поверьте мне, если вы подключаете конденсаторный микрофон или там гитарный процессор или там еще что-то такое, или начинаете оцифровывать какой-то источник, ну там аудиопленку, еще что-то такое, какие-то аналоговые приборы. Как только ваш сигнал становится близким к линейному, то есть довольно сильно раскачанный, когда это не DI-ник, не сигнал от микрофона ленточного, да, или динамического хренового, да, сразу у вас все нормально, даже, потому что даже условно любой дурак вам скажет, что уровень шума даже самого дорогого конденсаторного микрофона заведомо выше, чем уровень шума любой, даже самой вашей дешевой аудиокарты. Вот что я вам хотел сказать. Естественно, ну, качество, когда мы говорим про качество интерфейсов, это, ну, защита от наводок, допустимый гейн для раскачивания слабого сигнала, какой-то высокий, гейн, с которого начинаются слышимые искажения у предусилителя, да, отработка вот каких-то овердрайвов, каких-то таких штук, это, конечно, ну, добавляет какой-то массы в ценность какого-то прибора, но не более того. Вот. И даже больше, большинство даже самых тренированных ребят не отличают 24 бита от 16 бит, не отличают 88 килогерц, естественно, там от 44
ну и так далее. Вот эти нюансы, которые заметны, ну, условно, на мега огромных громкостях, мега чистых системах, а, когда мы начинаем говорить про сигнал, который тише основного там на 30 дБ там и больше, да, вот. Естественно, все это разбивается в пух и прах, когда мы говорим про микрофоны, про гитары, про усилители какие-то гитарные. Вот. Потому что у них уровень шумов и у самих гитар там, допустим, уровень шумов просто пипец какой-то, ребят. Вот. Ну, если бы наши интерфейсы знали, что мы в них втыкаем, они бы обиделись на нас. Вот. Поэтому давайте как бы в этой гонке поменьше участвовать. И если мы говорим про какие-то краски, то это, конечно, говорит об ухудшении, ну, ухудшении сигнала, заведомом ухудшении сигнала, чтобы он звучал как-то так, как чтобы нам нравилось, да. Вот. Ну, вот. И вы не должны забывать, что основные искажения у нас все-таки не от этого, а от наших аудиосистем, от наушников, от колонок. Там вот искажений просто выше крыши, и они, даже в этом случае искажения, допустим, гармонические искажения 2% от наших колонок, мы их только-только начинаем замечать, понимаете? А у нас в аудиокартах это 0,0000000, там 5. Вот. И о чем мы сейчас говорим? Чем мы там каким-то непонятными письками меряемся? Так что если у вас вопрос стоит о покупке, допустим, нового интерфейса, смотрите просто на количество входов, на сами интерфейсы, на их качество сборки, но никак не на вот эти вот какие-то мега там ультра параметры, потому что разница в 3 дБ, ну, при полезном сигнале в 110 дБ вам ничего не даст. Вот этот момент, про который я вам говорил, от которого бегут со всей дури аудиофилы, когда все начинает звучать ровно, стерильно и сухо, и нейтрально, это то, с чем боремся все звукорежиссеры, покупая какие-то себе уговняторы, сатураторы там и прочее вот это все. Вот. Дедушкины компрессоры, там советскую обработку гитарную. Но это все стороны одной медали. Вы это тоже должны понимать. Вот. У меня такой подход, что я предпочитаю чистый сигнал уговнять, а не наоборот. Вот. Поэтому, ну, был такой курьез, когда я продавал свой синтезатор Вальдорф, последний мой Вальдорф Пульс 2. Вот. Он же очень стерильно звучит. Там очень ровная чиха и очень такая, ну, это дает ему какую-то, с одной стороны, универсальность, с другой стороны, бесхарактерность, да. Вот. Поэтому один покупатель потенциальный мне ее завернул, Вальдорфину эту. Потому что, ну, что-то по сравнению с Поливоксом он хреново звучит. И это одна из претензий к вот этим вот клонам от Берингера, например, да, вот к дешманским этим клонам, что они стерильно звучат, и я слышал такие как бы сравнения, как ВСТшки, они звучат как ВСТшки, вот. Просто вы должны понимать, что ВСТшки, они настолько сферические и стерильные в вакууме, что они правильно, хорошо звучат. Это хорошее качество, да. И вот эти берингеровские синтезаторы, вообще все модерновые синтезаторы какие-то аналоговые, они зачастую звучат очень научно, очень точно, поэтому они звучат стерильно, сухо, ну там скажите сами. У них элементарная база современная, у них там ничего не плывет, не разваливается, поэтому вот они так вот стерильно звучат. Что это значит? То, что тот самый звук,
там какой-то ультра-аналоговый, там, ну не знаю. Именно поэтому я связался с модульными синтезаторами, вот, типа UVI Falcon. Там можно на любом этапе добавить куда-нибудь сатуратор, если уж тебе так хочется покрутить эквалайзер, там еще что-то там на уровне там осциллятора, да, вот, или даже какой-то там импульс повесить, вот, как раз для того, что ты этим пользуешься, когда это тебе реально нужно, а когда у тебя условно там один предусилитель, и он звучит как какашка, вот, и, ну, в любом случае ты когда-то там, или один аналоговый синтезатор, и он звучит как какашка, да, у него там медленные инвелопы, например, еще что-то он там не строит, там, ты начинаешь биться в этот потолок, и так, чё же у него там один голос, а не 10 голосов. Ну, какие-то такие вот штуки. Или, а чё же он как с басами-то срет? Там у меня еще какая-то что-то такая. То есть это потолок, в который мы упираемся. И вот это вот универсальная чистота и стерильность. Господи, слава богу, что мы не живем, что мы живем сейчас в это время, когда мы можем с этой стерильностью, ну, она у нас как бы по умолчанию есть, да, и этим надо пользоваться, ребят, а не бежать от этой стерильности. Потому что, ну, как говорится, фарш невозможно провернуть назад, да? Вот. Особенно это касается, ну, аппаратов для съема, каких-то там микрофонов, предусилителей или гитарных кабинетов, еще какой-то такой штуки, и микрофонов самих. Вот. Соответственно, инструментов музыкальных, соответственно, там, ну, давайте лучше этого потолка не будет, да. Вот. Это вот еще один такой миф. И вот это тот самый звук просто дичь какая-то, ребят. Не. Если вам нужен тот самый звук, если вам нужна какашка, идите ее купите, эту какашку, и обмазывайтесь этой какашкой. Но ваша рабочая среда должна быть идеально чистой. Вот, и она будет идеально чистой. С хорошим таким хедрумом, там, с хорошими передаточными характеристиками. Без звона, без зуда, без пердежа. И вот без этого всего. Давайте радоваться этому и жить в этой среде, ради бога. И пользуйтесь VST-шками, что вам? Нет, лучше сидеть там, паять разъему у синтезаторов и думать, а что же он пердит, шумит-то как у меня. Вот. А тут вон, смотрите, раз и не шумит. Где-то можно там даже включить шум, выключить, если вам нужен шум. Да ради бога, пользуйтесь. Опять хочу сказать про слепое прослушивание, как ключ вообще к пониманию того, что такое хорошо, что такое плохо. Вы должны понимать, что слух человеческий работает ровно, ну, на сравнении ровно там 5 секунд. После этого он начинает плыть, адаптироваться. Это очень заметно, если вы поставите, допустим, какую-нибудь плохую запись, заведомо плохую запись, какой-нибудь там Mayhem, да, там демку какую-нибудь Mayhem живую конца 80-х годов, и такие, ужас! И через минутку вы уже начнете там и инструменты разбирать, и еще какие-то штуки, и даже удовольствие от этого всего получать. Почему? Потому что ваш слух адаптируется. Поэтому, когда мы говорим про какое-то качество чего-то или сравнение одного с другим, ну, нужно на это тоже поправку какую-то делать. И если вы не можете вот в этом вот тестировании, в быстром переключении с одного на другое, ну, когда вы сравните два микса, например, да, там первую версию своего микса, вторую версию своего микса, выровненный по громкости, это ключевое, потому что если громче он будет. Или какой-то плагин тестируете, да, тут прибавили на 5 дБ, тут убавили на 6 дБ, начали сравнивать, лучше стало, лучше, не лучше, не знаю. Ну, вот какие-то штуки. Но вы будете, как только вы вот на эти рельсы встанете, вы будете удивлены, какие это все условные сорта говна. Вот. Особенно это касается, ну, там, сравнения
оригинальных педалей и там каких-то там китайских аналогов. Есть какие-то нюансы, есть что-то там какое-то такое, но это настолько несущественное, настолько... Особенно если это в микс записать. Ну, в соло это может быть заметно. Но, блин, мы же не Карлос Сантана, когда там, условно, там одна гитара звучит и все. Ну, там. И мы эту гитару прибавили на 100-500 децибел и сидим такие, вау, там слушаем. Ну, как только каналов становится 3 и больше, и когда, ну, инструменты начинают звучать в пачке, вот эти все блохи, за которыми вы гонитесь, они настолько несущественными становятся, что вот, ну, вам главное при этом не снять брак, не записать брак, не пустить в продакшн какой-то явный брак. Это когда там кто-то пердит в микрофон, там нечаянно, и это записывается, и это... Ну, я вам даже так скажу, как-то мы записывали одного певца, вот, и во время исполнения самого там хорошего дубля, это мы делали, естественно, у меня дома, вот, ну, там неплохая была, и акустика неплохая была, ничего, жить можно было. В комната для записи вокала нормально была обставлена. Во время исполнения дубля позвонили в дверь, а у меня советский звонок такой стоит. Вот. И эта хрень, она пролезла в запись. Позвонили, кто-то там пришел. Вот. Это было вот начало нулевых. Ну и чё? Никто! Это один я сейчас это знаю, и я слышу это в миксе, что сейчас вот кто-то там позвонил. Вот там вот я недавно переслушал эту запись, и там кто-то позвонил. Это гоняли по радио. Это слышали сотни, тысячи человек. Но никто мне не сказал, ой, а что у тебя там? Или такой пример. Значит, альбом «Мой прошлый». Когда мы договорились, ну что мы все-таки включим еще одну песню в альбом, мы ее как-то делали довольно по-быстрому, и вокал, то есть уже пора, в принципе, сдавать, уже все, в принципе, сведено, вот, а вокал чистый, вокалист заболел и не может переписать чистый вокал. Я ему говорю, слушай, тут, блин, у тебя клик, короче, вот этот вот от Кубейза, там, или от чего еще, непонятно от чего, он тебя записался в микрофон. Скорее всего, он пел с открытым наушником, вот, и этот звук пролез в микрофон, ну или, может быть, громко слишком включил, и там этот дзынь-дзынь прям. А я потом думаю, а чё я тут парюсь? Это что, кому-то мешает, что ли, это дзынь-дзынь? Я взял его и оставил. Один человек заметил это, один человек. Причем он, ну, он специалист по звуку, звуковой дизайнер и так далее. Должны понимать. И о чем мы сейчас говорим? И я даже больше чем уверен, кто-то из вас, вот из моих зрителей, эту песню слышал, но никто не может определить, что там записан клик. И его прям явно слышно. Он прям серьезно кликает там. Вот. Ну, я сделал это как бы творческим таким ходом. Вписал его в микс, этот клик. И чё? Ну, нормально. Поэтому слепое прослушивание это все-таки ключ к пониманию всего этого. Вот этого сравнения А и Б, оно всегда раскрывает вам прям глаза и, пожалуйста, пользуйтесь этим почаще. Вот эта вся хрень аудиофильская, вот эта шиза, она приводит к курьезам. Я где-то там слышал или читал, не помню уже, что чуть ли не профсоюз потребителей VST-плагинов начал там возмущаться, что, оказывается, имитаторы пленки студийные, там какие-то типа там Softtube Tape, там еще вот этого всего, там Slate, там еще там, вот, они возмущаются, что мы тут вешаем пленку как бы на обработку, а мы ничего не слышим и не замечаем.
Вот. А где пленка-то? Ну, мы же, пленку не замечаем, в том числе, когда мы слушаем записи там 80-х и 90-х годов, не всегда ее замечаем, будем так говорить, потому что, ну, профессионалы нормально это все скрывали, как бы, и это, у них там аппараты отстроены были хорошо, там не так, как у нас там жевало все постоянно, размагничивалось, вот, и прочая такая фигня. При должном уходе студийные все эти магнитофоны звучат очень хорошо, и чем пользуются с удовольствием наши любимые аудиофилы, которые сейчас заняли весь этот рынок студийных магнитофонов, поэтому если вы будете себе покупать студийные магнитофоны, скорее всего, встретитесь с аудиофилами на Авито, которые будут вам рассказывать про какие-то сказочные характеристики этой всей лабуды. Вот. Ну, понимаете, да? Чем чище, тем незаметнее. И зачем мы тогда гонимся, если это незаметно? Ладно. Ну и последний момент, то есть это уже более как бы экспериментальный. Можно ли использовать трамвайный микрофон в записи? Можно ли использовать какую-нибудь какашку в записи? Можно. Можно. Зарубите себе это на носу. Любое, даже кусок мяса можно использовать в записи. Вам будут говорить пуристы, что нельзя записывать дешевые гитары, какие-то там еще что-то такое. Нельзя вот это записывать, нельзя вот это записывать. Можно все, ребят, все можно. Пусть скажут эту фигню тому же самому пресловутому там Майклу Джексону или ребятам, которые записывали там классические альбомы 70-х годов. Непонятно на чем, непонятно где, ну и так далее. То есть, это должен решать все-таки как бы тот, кто этим занимается, тот, кто это записывает. Можно записывать шепелявых вокалистов? Ну, наверное, можно, если задумка такая. Можно записывать кривых, косых вокалистов? Можно. Можно записывать плохих гитаристов? Можно. Ну, кто вам сказал, что нельзя? Да, мы стремимся к тому, чтобы это все. Можно пользоваться автотюном? Можно. Я вот не пользуюсь, например. Уже на протяжении, там, может быть, лет 10, даже больше. Только в самых крайних случаях я им пользуюсь. Потому что я считаю, что лучше хорошо спеть, чем потом это все сидеть и выравнивать. Ну, а, вы приведите аналогии с современными художниками, а им можно все. Использовать бананы, куски мяса в своих произведениях. Почему нам нельзя? Вопрос. Мы чё? Или что, любой, да, про кусок мяса, да, многие там художники современные там мясом рисуют, кровью, там еще что-то. Можно нам записывать мясо? Да можно, если оно звуки нам нужно и издает. Любой звуковой дизайнер вам скажет, что можно и нужно. Вот. Если бы вы знали, чем пользуются звуковые дизайнеры, которые озвучивают фильмы, озвучивают игры, какие-то интерфейсы озвучивают, еще что-то такое делают, да, или создают какие-то патчи для синтезаторов, еще что-то такое. Вы удивитесь, что они там используют. Вот. И, это что значит? Что весь жанр там драм н бейс, построенный на одном лупе там 70-х годов там фанковым, оцифрованным говенным сэмплером с пластинки на дешевом проигрывателе. Это true и можно, и нужно, да? А когда до нас это доходит, нет, это нельзя, это плохо, это что, серьезно? Ладно, помните об этом, пожалуйста, можно все. Вот. И музыка выигрывает как раз за счет многообразия прежде всего. Она развивается за счет многообразия, вы должны это понимать. Вот. Ну что,
Все, полчаса закончилось. Большое вам спасибо. Все, что хотел, рассказал. Вопросы в комментарии. Подписывайтесь на телеграм мой. Вот, подписывайтесь на мой ютубчик. Хотя, ну, я считаю, что... Ну и не подписывайтесь, ничего, и переживем. Вот. Следите за новыми выпусками. Всего доброго. Давайте, э, чтобы вас хандра и мандражка предновогодняя и с ума сильно не свела. Берегите себя. Все. Пока.